Вы точно не знали, откуда появляется такое красивое северное сияние? Что ж, слушайте внимательно. Когда заряженные частицы от Солнца достигают Земли, они врезаются в наше магнитное поле и по спирали опускаются к полюсам. В процессе этого спуска они сталкиваются с молекулами воздуха. Это столкновение приводит к обмену энергии, что приводит к возбуждению атомов. В итоге от возбуждения появляется излучение видимого света, которое мы называем северным сиянием. Свет сияния зависит от состава атмосферы, и на Сатурне оно, например, синего цвета. И также этот процесс не происходит бесшумно. Вот так звучит северное сияние на планете Земля.